вот и думайте теперь, что это значит. Помидоры, помидоры, помидоры. Ну-ка, подать она. Что такое? Блять, опять кореш сам себя программирует. Давайте. Опа. Почему сосать хуи полезно? Почему в трусах яичком тесно? Почему нельзя пить на людях? Почему работаю на буднях? Почему хуй не стоит? Почему пизда болит? Почему секс под луной? Ай, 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 ай. Почему член половой? Почему хочу рукой? Почему нет мы с тобой? Ай, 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 ай. Почему? Да почему вместо гастрин? Почему? Почему? Стоят под утро письки? Почему? Висят у бабки сиськи? Почему? Глубокая вагина? Почему? У жопы половина? Почему хуй не стоит? Почему пизда болит? Почему секс под луной? Ой, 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 ой. Почему член половой? Почему хочу рукой? Почему ебусь тобой? Ой, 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 ой. Почему? Это не я! Это не я! Но вайп у нас один в один! Почему? Это не мое творчество! Две правых руки. Ну вот так вот. Чтобы дрочить было приятнее. Да в смысле раннее творчество? Это месяц назад песня вышла. Как вам песня, блин? Как я услышала, подумала, ебать, круто. Не хватает моих песен. Скоро будет новая. Я сошла с ума! Я сошла с ума! Я сошла с ума! Мне нужна она! Мне нужна она! Мне нужна она! Я сошла с ума! Я сошла с ума! Мне нужна она! Мне нужна она! Сошла с ума! Меня полностью нет, абсолютно всерьез. Ситуация хэп, ситуация сос. Я себя не пойму, ты откуда взялась? Почему на тебя повелась? Выключается свет, я куда-то лечу. Без тебя меня нет, ничего не хочу. Это медленный яд, это сводит с ума. Они говорят, виновата сама. Они говорят, виновата сама. Я сошла с ума, я сошла с ума. Мне нужна она, мне нужна она, мне нужна она. Я сошла с ума, я сошла с ума. Сошла с ума. Мне нужна она. Как не поиграть с ума? Спокойной ночи. Это все из гомовозиков. Я же говорю, давайте я спою какую-нибудь песню, чтобы все уши отвалились. Кто нашел? Без тебя я не я, без тебя меня нет. Они говорят, это бред. Это солнечный яд, золотые лучи. Они говорят, надо срочно лечить. Я хотела забыть до упора и вниз. Я считала столбы из растерянных птиц. Без тебя меня нет, отпусти, отпусти. До угла по стене, мама, папа, прости. Я сошла с ума, я сошла с ума. Мне нужна она, мне нужна она, мне нужна она. Я сошла с ума, я сошла с ума. Мне нужна она, мне нужна она, мне нужна она. Я сошла с ума. Мне нужна она. Раз, два, после 5. Мама, папа, прости.
Я могу хорошо петь только песни, которые я знаю. Блять, поэтому у меня даже не получалось тут специально делать хуя. Ладно. Тайлер Дёрден поет редкие кадры. Опа, опа.